Часто забываем. Часто мы в суете забываем, что уходит сквозь пальцы вода. И в беспечности нашей теряем, что считали своим навсегда. А потом не вернуть нам обратно то, что стало чужою судьбой. И уходят от нас безвозвратно, кто любил нас, давал нам покой. Не заметили, не оценили. Теперь поздно уж локти кусать. Научиться бы главное видеть, чтобы не было горьких утрат. Научиться ценить бы любимых, еще больше ценить, кто влюблен в наши прихоти и недостатки. Научиться ценить наших жен, наших преданных и неподкупных, наших лучших подруг боевых, что в беде нас прикроют отважно и на ласку для нас не скупых. На колени, друзья, на колени, и прощения просить наперед. В суете же опять позабудем то, что счастье ведь рядом живет.